Нам бы понедельники взять и отменить, но мы же не бездельники, и на что-то надо жить, и на что-то надо кушать, и на что-то отдыхать. Вот и мчим в понедельник деньги добывать. Доброе утро, дорогие друзья. Снова к цифрам. 78% опрошенных встают в понедельник только с 5-го будильника. У 17% получается с 2 будильников. И только 5% встают с первого раза. Всем доброго начала недели, и пусть все с утра заладится.